Так. Машини ніхто одну тут. Е, чуєш, ета політичний біженіць. Скажи мені, будь ла, як тобі живеться, коли ти знаєш, що до тебе не прилетять озброєники з топором до дому? Почекай, почекай, будь ла, поставіть мене наніс, то есть, як на політичну Кажу, як тобі живеться, коли ти знаєш, що зброєники з топором до тебе не прийдуть додому? живеться прекрасно. Ну, як прекрасно? Ні, насправді, я тобі чесно скажу, живеться хреново. Живется хреново, потому что там не было, но все равно сограница э... это не... Это не дом. Когда ты понимаешь, что тебе да, здесь хорошо, ты... я не... не боюсь там каких-то там тревоги. Э... Я спокойно могу спать. Но... Не... А... А... Чуешь, ты так и не просыпайся, на тобой не стоять СБУшники над головой, да? Нет, не стоять. А, алкоголь не крадут, гроши не пиздят, и тебя не бьют, и очи тебя не спалят. Нет, не, это не спалю, А, не кстати, не как шум. глаза твои? Mm -hmm. Как твои зрение? Прекрасно, видишь, в очках. Ты и в больницу не обращался? Нет, я сейчас с мамой занимаюсь, потом, в первую очередь, занимаюсь мамой операцией, а потом все остальное. Вот. Так вот, я не досказал сейчас, просто тут шумно немного, Хочу а перейти тихо, более тихое место. <моркненькое> <Montreal> <hostess> э э все равно это сложно, это сложно, потому что когда ты находишься за границей, э тебя нет близких, все там, ты не, ну, тебе хочется вот как-то, чтобы все-таки какой-то момент быть рядом. Ты все равно начинаешь переживать э э ну, за всех друзей, кто там, кто есть в Украине остался. И этот момент немножко тяжелый в моральном аспекте. Э э мой выезд все равно же временный, потому что ну, как бы, я не планирую тут задерживаться, на самом деле, я выехал только по ситуации, то, что по здоровью матери, э, не знаю, оставлю я, наверное, потом, скорее всего, их здесь, потому что я не могу рисковать не их безопасностью. Да, как и своей, потом... в принципе, я думаю, да? Что? Я и своей тоже, в первую очередь. Ты понимаешь, я не особо чего-то боюсь и там кого-то боюсь, э, я все равно не успокоюсь, пока я не пересажаю... этих Алосеевских мусоров, чисто, ну это уже чисто мои личные принципы, которые дойду до конца. А, но я тут тоже, в принципе, веду переговоры, пару есть встреч. На днях буду в Люксембурге, в том числе в Люксембурге, буду в Бельгии. А... Денис, чтобы много не забывать эфира, какая ситуация на сегодняшний день с моими документами, флешками, фото, видео и доказами? Тільки не державної якоїсь там е, е, таємниці, щоб люди е, розуміли, а доказами е, корупції, доказами нашого з тобою переслідування проти нашої волонтерської сімки, доказами розкрадання гуманітарної допомоги з Європи і доказами недовезення до військових всіх тих коштів і, докум... і е, допомоги, про яку розповідаю. Щоб люди не думали, що ми там проти України працюємо. Ні, ми хочемо, щоб на передову приїжджало напряму все це. Тебе скажу слов, есть на день. А, кстати, вопрос по скрипту. Оскара там знают? <связывается> да, э, Ты тут знают, знают в многих странах и очень сильно, ну, тут действительно ТП типа знают. Как... Самолюбие, Я самолюбие. Сейчас, а, поправ свою корону. Уже, треки ну, треку поменял, <связывается> ты, <что>? Мне просто <связывается> цікаво, <цикл, связывается> Чудесно. за кордоном Нет, знают. Типичный моя. нарцисс. тебя знают, <связывается> даже мама э, выходила, выходила к ней подошел, что-то там спрашивал, по-моему, чувак из этого, господи, София, из Болгарии. Ага. Что-то он ее спросил, но ну, она сейчас особо ж не, не шарит, не английский никак. А у нее был в руках телефон и включился, ну, там, Facebook. И, естественно, кто же там вещает, я к ней превеликий, потому что ты всяк как в любую скважину. То есть, ты, ну, то хрена, короче. Ну, что, майн-то да. Да, и он типа говорит, это Оскар, Оскар, она говорит, да, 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 Оскар, Оскар. Ну, хоть это... там знает мою фамилию Оскара, Оскара, не Оскар. Ну, короче, э, тебя не знаю, да. То есть касательно э, касательно рапортов, ситуации по военному. Э, я перед ну там часть уже была передана посольство. Угу. Не и будем и пока я... называть страны хорошо, я тебя почувствую. Я не буду называть, но я скажу, че первый. Те, которые я передал, это уже достаточно, они куда нужно дошли. Какие впечатления а, от послов? Посольство, что? Они держат такую марку, что я сказал, что ну, объяснил ситуацию, это коррупцию, это все остальное. Я показал даже на своем примере, как просто могут прийти. Самым ярким для них примером была моя, наверное, ситуация, которую я продемонстрировал, в том числе на моем бизнесе, когда просто мусора могут прийти, отжать и ничто им за это не будет. И зрение уничтожить. Да, то есть эти факторы, очень много говорят о коррупции. И убыть нерожденного ребенка, я, я просто не уточняю. И, конечно, более, того, более того, я повторюсь, Европа, к сожалению, у нас слишком вот здесь, находясь здесь, я увидел, что насколько заменено наш эфир в Украине, потому что Европа, если вы попробуете зайти через ВПН на европейские сайты, которые ну, тоже там идут именно, там, допустим, немецкие внутренние сайты, какие-то там, вот я недавно мониторил там французские сайты, они говорят э, о коррупции все-таки в Украине и о большом недоверии, в том числе, Зеленского. И единому марафону, я так понимаю, вот этим журналистам. Даже, даже не так, я бы сказал. Э, вопрос, говорится, не только даже к Зеленскому недоверие большое, а вот этому всему, что происходит в Украине...

чтобы вообще не было тогда же не посол никого, встречался представитель службы безопасности России так далее, Зеленский в Омане, когда была встреча, это mm -hmm. был там же Ермак, mm -hmm. и там был четвертый персонаж, которым многие молчат, это был, я не помню его фамилию, это этого, господи, повар Путина, привозил же тогда, ну это же тоже, наши каналы тоже немножко это высветливали, но они высветили частично эту информацию, привозил туда самолет Медведчука, а что с Москвы, что Деленского, Поман привозил э, на эту встречу именно самолет Медведчука. И вот эта вся имитация с Медведчуком еще и его типа обмен э, показывает. Это иллюзия. Это иллюзия, да. К сожалению, э, Морген, ну здесь идет разговор о том, что эта война очень договорная и. Э, Просто на в какой-то момент зашёл непонятная о ру игры. Вот вот как Яка я... реакція дипломатів і послів э, з твоєї папки документів і флешками від мене? А, yeah. uh, ну зараз вони вивчають ініціатор рапорта. Ну я не знаю, що, є uh, ті рапорти, которые ти подготовил по военным, я просто їх передал. А, uh, там, в принципі, ну, я ж ну, не, не говорю, що там какая-то є тайна інформація, це ж обычні рапорти воєнних, все зрозуміє просто <звучили> ситуацію. Просто в тих рапортах сказані Денис, Денис, в тих рапортах сказані фонди, озвучені фонди, той же самий фонд поверну живими» і притула, через який якоби вони мали отримати допомогу і фонди міжнародні, від яких я, вони Леш, мали... Леш, я не читав всіх ну, я я... кажу, Моя да. з моя задача, коли я буду повернутися в Україну, я буду повернутися в Україну. Я не планую вивчати там. Я буду наверное, э uh, очень сильно настаивают, чтобы приехать, оставить какую-то помощь, делегации, всё такое. Они как мониторят реальную ситуацию, которая есть в Украине, а не ту, которая пытается э uh, показать банковское. Якийсь просто меседж банково. вони вже передали від себе? Э, uh, да, меседжі були, я просто сказал тоже затекают за расследование, я показал криминальное тоже справление, которое, короче, э uh, они взяли такой себе, скажем, на карандаш и на внимание. То есть, если, ну, я просто так, если с тобой что-то случится, то э, вопросы будут напрямую уже к банку и ко всему. То есть это единственный, ну, такой, ну, так, не это я, как... месседж, который... Это, это как Гангадзе до кучмы, я так понимаю, да, они воспринимают ситуацию? Ну, э, не знаю, ну, я скажу так, тебя здесь слышал, Если я уже на то пошел, то твой голос здесь слышал. Поэтому внимание к тебе они очень пристально имеют, в том числе. И е, все ситуации, которые ну, люди после моего видео про тебя про те, что ты нареште е, вільний... Кстати, здесь тебя тоже считают е, здесь есть такое понятие сейчас в Германии е, господи, Немецкие русские, короче. Здесь же тоже политика очень важная, играет роль. Ага. Так вот, я тебе ну, русские, жую, так, скажу, русские они не любят. Да? Да, ну, я не знаю. Это только в Украине тебя называют коллаборантом, конечно, но здесь ну именно и тоже так по мониторию по ситуации. То росіяни, типа, це той оскар, який там вот это от, штопить за военных, за все остальне. Коротше, це ж хунта, хунта, они говорят, короче. ну как то так. А, мені саме головне, знаєш, щоб реакція послів була не ми обеспокоєні, а так якщо вірить тому, що вчора було інтерв'ю з журналістами США, Медіагрупати, що вони готові чіткі робити дії, кроки по розслідуванню тих фактів, які я озвучив. А, я тебе скажу, і без. Эти все факты, которые тут там озвучиваешь, тоже передаешь, это все только дополнительные э, дополнительные аргументы в эту папку, которые уже на самом деле как как я тоже понял, собираются давно, потому что Украина э, очень много есть вопросов к этой власти, и я тебе скажу, они ну скорее за все, скорее за все, они готовятся скоро озвучить уже серьезные кричущие факты по этому поводу. Э, ну, Будем смотреть. Я понятно, что не владею полностью информацией, Хорошо. потому что ну, нет такого права доступа. Добро. Не то, что так, знаешь, косвенно смогли озвучить, я это могу. Сказать. Ну и последняя просьба. Отдай под Люка свой фейсбук, бо моих три заблокировали. А, хорошо, ты можешь публиковать. Э, я передам доступ, ты можешь публиковать э, в моем фейсбуке пока что. Видео, только пожалуйста без каких-то там нет, не знаю там призывов, чего угодно. Не, не, не. мы не призываем ни к чему я считаю что в украине должна сместиться точка точка соприкосновения и вот эта вся зеленая слово должна быть смыта но это должно быть решительное слово военных которые придут и расскажут скажут свое решение потому что они вот вчера даже мне попалась Нордеп Баба, я не помню сейчас фамилию. Она вчера у меня столько ну короче, я не помню. Вот в фейсбуке я просто листал. Она показала красивую фотографию, как она сидит дома, что у меня первый день у сегодня день рождения. Ага. И я сижу дома. Ага. И, вот первый раз получилось побыть дома. Сидит в шикарный апартамент, что все мраморе, все красиво. Ну, то есть, в принципе, они себе могут это позволить, потому что при зарплате.

Здесь очень большая бюрократия, но в принципе они относятся очень положительно, они помогают украинцам, если это действительно переселенцы, а не те, которые приехали с целью там, ну, понятно, скажем, да. задержаться и все остальное. Я лично ну, я пока не подавал, ну, не подавал, и не планирую подавать, я по маме там, подавал, потому что мне надо и там, для страховки, для больницы, все остальное. Поэтому даже к ней отношения я просто наблюдаю этим всем. Оно другое. Какой соцпакет готовый для украинцев, скажи мне? Для украинцев вот -то, то, что дает Германия, это дает бесплатное жилье, это дает 500 евро, это дает, что там у них еще, страховку государственную не оплачивают а, ну, коммунальные, то есть ты платишь, получается, только за свет. Это то, что они дают. Ну, я же говорю, это все индивидуально, вот порядках тоже, то есть, ну, в принципе, это основная теория, но ну, в принципе есть и индивидуальные подходы там э, к этому всему. Ну, я же говорю, я по себе ничего особо оформлять пока не стал, вот что у меня там другие цели, я же говорю, как бы э, мне провести операцию и вернуться в Украину, сделать бы в ближайшее время, потому что, ну, я же говорю, все это хорошо, но тут... І скучно, і ви всі там, тому мені вже це тема. Хорошо, денчик. Добре, тоді будемо закруглятися, тому що у мене сьогодні дуже серйозно вийшло інтерв'ю, яке мене знесли в Ютубі. Інтерв'ю було спецпризпецпризначенець Кракен. І завтра, о 20.00 в онлайні в Ютубі. Ми хочемо разом з ним вийти з цього приводу напряму, але вже йому сьогодні погрожують життю і він хоче переховатися до завтра. чтобы все-таки выйти со мной на прямой эфир. Вот такая у нас демократия, Денис. У нас немая демократия, к сожалению. У нас есть диктатура, и я повторюсь, я буду повторяться это, наверное, на весь период. Я, буду, ну, я называю своими именами, для меня Зеленский это кадрик с амбициями Путина. По По-другому для меня он не будет. Для меня он станет президентом тогда, когда он разгонит зеленую шоблу, не будет урезать вопросы ставок военным и обратить внимание на войну, и закончить это он может, если он захочет. Просто надо иметь яйца, которые он умеет, но... А помнишь, что он сказал про Порошенко? Торт Порошенко можно сделать, только нужны яйца. Помнишь, смеялся? Нет, конечно. Да, для он... маны Порошенко такой же пидорасик, как все остальные. Но в данной еще, ситуации... Конечно, для... он, он, действительно станет президентом и войдет в историю, если он разгонит, еще раз повторюсь, свою зеленую шобла, вот это пророссийское настроенное, э, и повесит на Майдане публично Порошенко, Тимошенко и все вот эту всю шаблу предыдущую. Вот тогда он действительно станет президентом, который войдет в историю. Сейчас... Э, Судя, я же говорю, даже по европейским здесь э, Мнение. происходит, я понимаю, что его рейтинг очень падает, несмотря на то, что вряд ли вот там он чуть ли не герой, и все его в Европе любят, все с ним стелятся, ну ни хрена подобного. Если бы так все было гладко, то Европа бы намного активнее помогала Украине. И дело тут не только боязни России, тут еще есть политические моменты, которые, ну, знаешь, как он говорил, я не лох, так вот Европа тоже, они не лохи. Я тебя почув. Добрый, давай, тримайся. Тебе завтра поездка, я так понимаю, в Европарламент. Я не буду Хорошо, жду результату. Да. Давай.